В этом видео я люблю хейтеров, становлюсь женщиной с прицепом и регистрирую Ниву в Иркутской области. Всем привет, я Даша Моделист, и сегодня я вам покажу, как я сделала эту Ниву. Да, это не простая Нива, она еще тянет за собой модель прицепа ММЗ производства Dasha Models, то есть моего. А набор этой Нивы я нашла в магазине «Модельная лавка». «Модельная лавка» — это широкий ассортимент моделей на любой вкус, надежная доставка и огромное количество скидок. А по этому промокоду у вас будет скидка в 200 рублей на первый заказ, а по промокоду Даша будет скидка в 10% на последующие заказы. Итак, пошли собирать Ниву с прицепом. Вначале я собрала саму Ниву, и в наборе чуть больше десятка деталей, поэтому сборка заняла всего лишь пару часов. Это модели смолы, поэтому обработке деталей от артефактов смоляного литья нужно было уделить чуть больше времени, чем таковым из пластика. Я год назад уже собирала модель Нивы от ЭВД, это была Нива «Скорая помощь», и у нее была очень странная геометрия, и даже на Ниву она была не очень-то и похожа. У этой же модели таких проблем нет. Значит, ребята из Костромы прислушиваются к мнению моделистов, и это радует. Потом я принялась грунтовать Ниву, и для этого я использую желтый грунт от Омо в баллончике. Вначале я грунтую кузов, потом бортовую площадку пикапа и верхнюю крышку. А вот тут я начинаю окрашивать кузов Нивы в оранжевый цвет. И там мне захотелось сделать модель в веселом цвете. Я до сих пор ни разу не делала моделей в такой палитре. И за основу я возьму краску от Pacific, которая так и называется – оранжевая. В этом и прелесть моделей в гражданской тематике, что ограничений практически нет и можно позволить себе пофантазировать и отойти от канонов и ГОСТов по окраске. Так вот, чтобы ваша полка с моделями смотрелась не серо-зеленой, то советую собрать что-нибудь от ЭВД и дать волю воображению. После нанесения основного цвета я хочу немножко высветлить модель, и для этого в базовый оранжевый цвет я добавлю желтый. И такой смесью я прохожусь по верхним частям кузова, и тут главное не переборщить, хотя даже если вы и переборщите, то тут ничего страшного не будет. Пикап от английского pick up – поднимать, подвозить. Автомобиль с открытой грузовой платформой. Впервые пикапы появились на заре автомобилестроения в начале 20 века. Особенную популярность пикапы завоевали в США. Утилитарные и практичные автомобили стали любимым транспортным средством американских фермеров. В начале 70-х годов начинают появляться спортивные имиджевые пикапы. После окраски надо дать базовому слою немножко высохнуть, а пока краска сохнет, я займусь 3D-печатью. Мой зритель Илья по моей просьбе смоделировал 3D-модель моего любимого прицепа ММЗ 81021. Для печати мне надо из STL-файла сделать файл для печати. Я использую фирменный слайсер от компании Anycubic. Слайсер – это такая программа, которая разбивает 3D-модель на слои для печати. Мне надо всего лишь грамотно выставить модель и расставить поддержки таким образом, чтобы их одновременно было и не слишком много, но и модель смогла нормально распечататься и не упасть в ванну со смолой. У модели прицепа есть несколько деталей. Это кузов, рама, 2 диска и 2 покрышки. Кстати, модель этого прицепа – новинка производителя Dasha Models. Так что если ты тоже хочешь получить такой набор, то для заказа пиши мне в личное сообщение в Instagram, ВК или на почту. И все координаты есть в описании. Прицепы доступны в 3 масштабах – 35, 43 и 24. Потом для печати я использую свой новый 3D-принтер Anycubic Photon Mono X, и меня очень удивили его характеристики. Во-первых, это площадь печати. Она просто феноменальная и закрывает практически все мои потребности в печати. Больше просто и не надо. А еще больше меня удивила скорость печати. Вот такой вот прицеп распечатался всего за 1,5 часа. Это просто феноменально. Также у принтера шикарный дизайн, и он очень будет выгодно смотреться практически в любом интерьере. А заказать такой принтер можно на официальном сайте Anycubic. Доставка в любую точку России происходит буквально за неделю. После того, как модель отпечаталась и я ее промыла в спирте и засветила в ультрафиолете, я приступаю к зачистке от поддержек. Чем-то этот процесс напоминает удаление деталей с литника. Если за кузов прицепа я особо не переживаю, то вот за раму есть опасения. Она довольно ажурная и смола очень хрупкая, так что есть риск при отделении поддержек что-то сломать, но я вроде справилась. Потом места, где были поддержки, надо зачистить надфилем, как обычную деталь в обычном пластике.
Вот тут я окрашиваю грузовой кузов Нивы в серый цвет. В ход здесь идет обычный серый цвет от Pacific. В небесно-голубой цвет окрашу крышу у грузового кузова. И я знаю, что многие любители пикапов такую деталь называют кунгом, но у меня тут язык не поворачивается назвать это кунгом. А в черный цвет я окрашу торпеду. Я по своей ошибке окрасила ее вместе с кузовом в оранжевый цвет. В серебристый цвет я окрашу колесные диски Нивы, прямо не отрывая детали от литника. На передней облицовке я окрашу в алюминиевый цвет светоотражатели фар. Также серебристым цветом окрашу дверные ручки. Дверные ручки и пластиковые накладки у этой модели вылиты вместе с кузовом, так что отдельно окрасить их не получится и придется работать кистью. И в ход идут краски от ICM. На сегодняшний день выделяют две школы постройки пикапов. Американско-азиатскую, в которой пикап построен на базе мощной рамы, и европейско-австралийскую, в которой пикап создается на основе обычного легкового автомобиля с несущим кузовом. В этом случае кабина пикапа представляет собой переднюю часть от легкового автомобиля. Основание пола бортовой платформы усиливается дополнительными элементами или монтируется на приваренной к лонжеронам кабины полураме. ВИЗ-23-431 пикап на базе ВАЗ-2121 4х4 Нива с удлиненной кабиной, рассчитан на 5 человек. Первоначально в производстве использовалась кабина от Нивы Фора с удлиненной базой и дверьми большого размера. После в целях удешевления производства использовали ВАЗ-21213 со стандартными дверьми. Черным цветом прорисую окантовки мест, где крепятся поворотники, и прокрашу в алюминиевый цвет отражатели. Пятиместный пикап-внедорожник 4х4 в основном покупают рыбаки и охотники, предприниматели и фермеры. В грузовом отсеке Лада ВИЗ-23-461 удобно перевозить экипировку и снасти, улов или добычу, особенно если отправляться на рыбалку или охоту в отдаленные районы на несколько дней, а фермеры и коммерсанты смогут на таком внедорожнике быстро доставлять свою продукцию до потребителя в город или наоборот из города в поселок и деревни, в которые еще не успели провести обустроенные автомобильные шоссе. А здесь я оранжевым цветом обозначу поворотники на передних крыльях моей Нивы. А сейчас я стальным цветом окрашу глушитель на днище Нивы. Кстати, именно у этой модели нижняя часть корпуса дана весьма условно. А во имя сохранения результатов проделанной работы я покрою модель глянцевым лаком. Черной смывкой на водной основе Атомо я прорисую контуры модели, в частности дверные проемы и места, где прилегает капот к кузову, так модель будет смотреться более живой, а смываю излишки смывки обычной водой. А теперь, наверное, самый интересный момент в работе над этой моделью. Я хочу сделать ее несколько необычной и облепить ее пацанскими надписями. Вы наверняка видели подобные автомобили в своих городах, если же вы, конечно, проживаете в странах бывшего Советского Союза. Есть в России целая автокультура любителей тюнинговых автомобилей Волжского автозавода. Им даже песни посвящают. А наборы таких декалей производит фирма Dr. Decal, и у них есть целое семейство наборов таких надписей. И вот такой у меня получился шкуровоз-хулиган.
не забываю про прицеп, его тоже надо покрасить, и начну я с шин. Их я окрашу в матовый черный цвет. И такая же участь постигнет раму прицепа. А еще очернению подвергнется табличка для номерных знаков, которую я сделала из остатков фототравления. А вот с кузовом прицепа будет все нетривиально. Такие прицепы мне запомнились только в ржавом и ободранном виде. Собственно, такой прицеп и был у меня в семье, и большую часть своей жизни он провел в дальнем углу на даче, ржавея на свежем воздухе. Погода его не пощадила, и именно такой образ я и пытаюсь воссоздать. Для этого вначале я покрасила прицеп в красно-коричневый ржавый цвет, и буду я использовать метод лака для волос. Я впервые в своей жизни буду использовать для этих целей не сам лак для волос, а специальную жидкость от Омо. В этом есть и свои плюсы. Я уже использовала этот метод на своем канале в видео с зимним Т-34, и там я как раз использовала самый обыкновенный лак. И он дал несколько непредсказуемый для меня результат, что сказалось и на качестве готовой работы. А используя специальную жидкость, ваш результат будет всегда предсказуемый и на высоком уровне. После того, как жидкость для чиппинга высохла, я наношу характерный для таких прицепов бледно-голубой цвет. И мне они запомнились в двух исполнениях – в ядовито-зеленом цвете и вот в таком голубеньком. Крашу я прицеп с использованием краски от Pacific. После того, как краска немного высохла, я начинаю обдирать краску. Делаю я это довольно легко в 2 этапа. Вначале я слегка смачиваю поверхность и даю пропитаться водой, а потом жесткой кисточкой из щетины в хаотичном порядке обдираю краску. Краска как будто сама слезает с модели, причем вначале слезает в тех местах, где есть выступающие части, и это все как в жизни. А дальше вам остается лишь контролировать процесс, чтобы содрать не всю краску с модели. После обдирания краски мне надо прорисовать световые приборы у прицепа, а так как они выполнены из пластики, то подвергнуться коррозии они не смогут, и я могу смело их окрашивать без всяких ухищрений. В ход идут краски под кисть от фирмы ICM. Также мне надо покрасить уплотнители стекол у Нивы, и делаю я это черной краской от ICM кистью.
прорисовываю световые приборы. У этой модели задние фары довольно сложные, а схемы окраски, как это принято у АВД, конечно же, нет, что очень плохо. Так что тут мне пришлось руководствоваться фотографиями из интернета не очень хорошего качества. И, конечно, Ниву надо поставить на учет, и эта Нива будет колесить по дорогам Иркутской области. Декали у меня от тех же ребят, что и хулиганские надписи от Dr. Decal. Темно-коричневой смывкой пройдусь по кузову прицепа. Сделать его еще чуть-чуть более состаренным не помешает. Смывка также на водной основе, так что убирать излишки можно при помощи кисточки, смоченной в воде. Смывка от компании Amo. А кистями для потеков от Amo я сделаю грязевые следы на корпусе Нивы. По сути, это более простой аналог метода масляных точек. А эффектом дождевые потеки я сделаю, вы, наверное, никогда не догадаетесь, дождевые потеки на прицепе. Вроде смотрится вполне правдоподобно. И напоследок я извозюкаю Ниву в грязи пигментом, который так и называется «Русская земля». Штатный бампер я умышленно ставить на Ниву не буду, чтобы такой деталью придать модели излишнюю околхоженность. И вот такая у меня получилась необычная и веселая Нива с прицепом. Напомню, что модель прицепа вы можете заказать у меня, и прицепы доступны в 43 и 35 масштабах. Надеюсь, это видео вам понравилось и оказалось очень полезным. Увидимся на следующей неделе в новом видео, где я буду строить свою очередную модель. А с вас лайк и подписка. До новых встреч. Пока-пока.